Так, всем привет. Привет всем. Всем привет, привет, привет. Чувак, если ты смотришь мой ролик, то что ты мне там писал в комментариях, давай вместе поиграем, там ты классно снимаешь, напиши мне еще какой-то комментарий, и вот мой ник, Азимно2, Азимно2, это мой ник. Если ты смотришь этот стрим, то добавь меня в друзья, кинь мне приглашение. Так, ну что, ребята, будем сейчас с вами играть. Так, захожу, ребята, захожу. Так. Так, я просто сразу делаю потише. А не так на единицу. На единичку, так, пошлите. Я, в принципе, здесь не фармился. Простите, ребята, простите меня реально. Топ. Я нашел сдавать. Так, у меня яйца нету, жаль. Да. Жаль. Оно мне сейчас, ребята, пригодилось. Так. И, кстати, я тебе передаю привет. Привет я тебе передаю. Так. Напиши свой ник на ютубе. Или напиши свой ник в Roblox, если ты, конечно, в него играешь. Так, Лукерби пошла спать. Это плохо. Мы сейчас этого завалим. Этого цыпленка по любасу. Вот так. Печенюшка. Так, все, пошлите. Так, что там у меня по квестам? Так, пошлите сдавать у мамаши квест. Блин, нам тогда еще один квест. Так, я тут листик видел. Так, ребята, у нас уже день. Так, я где-то листик видел. Где-то тут был листик. Это я вам отвечаю, где-то тут был листик. Во, так, все. Так. Все, интересно, сколько стоит печенька? Сколько печенька стоит? 100 меда? Она всегда увеличивается. Не, я не буду покупать. Ага. Опа, плюс 5 тикетов и 7500. Неплохо, ребята, нам уже 1К остался, и все, и мы это задание... Ой, точнее, мы уже сможем себе купить. Так, смотрите, вот, у меня 8 квестов выполнено. Смотрите, тут... Опа, ребята, смотрите, я сейчас дам квест с этим... пандочки, и сейчас я покормлю одну пчелку печенькой одной, и все. И у меня будет выполнено этих 2 квеста, и мне дадут 5 тикетов, и у нас будет 20 тикетов. Так, вот. Ну, давайте-ка тебя покормим. Вот одной семечкой. Так, все. Так, ребят, ну мы сейчас быстро туда добежим, потому что мы быстрые. Так, побежали. Опа! Ой, не перепрыгнули, жаль. Так, побежали. Опа, ребята, нам вообще осталось, знаете, сколько? 25 меда вроде бы. Так, все, ребята, наконец-то. Так, берем еще одно задание просто так. Ну, чтобы выполнить, задание ж не будет просто так стоять и ждать. Так, все, пошлите у пандочки задание сдавать. У пандочки пошлите задание сдавать. Так. А ну-ка, я могу... я вот так смогу? Не, это только на другом аккаунте. Там же у меня сапожки получше. В магазине я их покупал. Так. Бомбарби. Так. Опа, 250. И есть. Теперь надо 50 квестов выполнить. Офигеть. Так, давайте-ка у него еще один квест возьмем. Посмотрите, сколько у нас тут квестов взято. Так, пошлите к тому медведю. К серому.
Так, пошлите к серому. Так, Басик Би пошла спать. Блин. Чё, а чё? У меня только... Ребята, у меня 3 пчелы пошли спать. Это как-то ненормально. Так. Тут есть вот такая вот нычка. Она у меня разблокирована на другом аккаунте. Так. Так. Где его квест? Вот. Команда Чик. А что это? Кудзе Винус. Я не понял, что это такое. Так. Короче, ребята, пошлите в магазин. Я хочу что-то проверить. Походу, мне не хватит денег, чтобы... ну, я тут хочу кое-что проверить. А ну-ка. Сколько? Да, не хватит. Блин, я попробую. Может, оно и не сработает. Опа, ребята, походу, вот это вот надо убить. А не, это Spotted Chick. Его не надо убивать. Давайте просто так убьем. Мне шмет нужен. Видимо, еще могут выпасть вкусняшки. Там, не знаю, клубничка, печеньки. Так, давайте. Так, зачем я скорость взял? Ну же, давайте, чуть-чуть. Ой, блин, все там. Ой, стоп. Ребята, а почему я умер? Я не поняла, почему я умер? Стоп, так у меня рюкзак был на 3500. Так, я, ребята, пока что ничего не понимаю, что происходит в этой игре. Так, пошлите. Так, побежали. Едем в соседнее село на дискотеку. Так, все, пошли. Стоп, ребята, почему у меня тут раз и 2? А? Чего у меня там 2 синих яйца нарисовано? Короче, ребята, у меня пчеловод супер лагает. Так, сможем? Да, сможем. Есть. Вот, и там надо вот это вот убить одного. Опа. Опа-на. Так, ну ты где? Ой! Блин. У него 150 жизней. Это будет сложно, ребята. Ну, ради вас я готов на все. Ой, петарду опять выкинул. Давайте, пчелки, давайте, поднажмите. Стоп. А что это у меня? Rage Beat Jelly. Я не поняла, что это у меня. Rage Beat Jelly, ребята. За эту джельку нам дадут эпическую пчелу вроде бы. Да, вроде бы эпическую пчелу нам дадут. Так, мы уже так неплохо ее покоцали. Так, прямо на меня эта бомбочка упала. Или петарда. Называйте, ребята, как ее хотите. Опа. Не, отстань от меня. Это пчелки, мочите, пожалуйста. Блин, у меня 2 пчелы только работают. Все! У меня 1 пчела работает, а все спят. Ну все, у меня все спят. Классно, ребята. И что нам делать, если у меня все пчелы спят? Пчелы, вы где? Вот, хоть одна прилетела. Наконец-то. Хоть одна прилетела. У меня помощь. Ой, где остальные? Чего они так долго спят? Ты что, опять будешь спать? Куда она опять сейчас спать полетит? Ой, ребята, ой, почему так сложно? Почему, ребята, если б все пчелы прилетели, то бы это вообще было легко, на изи мы справились. Но так не все тут мои пчелы. Вот они опять, наверное, сейчас спать пойдут. Опять. Так, ну давайте. Ну все, просто уже одна пошла опять спать. Ну вот как специально это все. Вот все пчелы, кроме одной.
Ну, давайте, давайте. Давайте, 7 ударов осталось. 7 ударов. 4 удара. 3, 2, 1. Есть, все, ребята. Мы выполнили этот квест. Ух, это было тяжело. Это реально было тяжело. Ничего себе, сколько нам понадавали всяких штучек. Так. Нам муншарм дали. Опа. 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 Есть, есть, есть. Так, ребята, побежали покупать новое оружие. Так, подождите, я хочу роуджельку собрать. Оп, оп. Только она мне не нужна, потому что у меня одна. Басик. А, квест же ждать. Ждать надо. На. 10 тысяч меда! Офигеть, как много! О, смотрите, ритма. 10 тысяч меда! Офигеть, как много! Так, все. Поехали, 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 поехали. Ребят, я уже не помню, что нам дадут. Если честно, я вот реально говорю, я не помню, что уже дадут. Так, и что дают? Что дают? 10 тысяч меда, ребята, и дали! И дали старджельку. Ребята, посмотрите, какой улей. Улей какой. И уже есть старджелька. Офигеть. Офигеть, офигеть. Так. Вот эту использую. Вот, эпик. Я помню. Так, давайте используем роуджельку. Так. Ну и... Опа. Так, я больше роуджельку не буду использовать. Так, давайте-ка на тебе. И это рарка, это вроде... У меня вроде бы есть такая на другом аккаунте. Так, у нас 35 печенек. 35 печенек, мы просто пчелок. Ага, я не могу ее прокачать. Надо аж 1000. Ага. Ага. Ага, я думаю, что будет покруче. Так, у нас аж 34 тысячи меда, 34 меда. Подождите, а если мы это купим? Это 22к, это минус. Подождите. Нам не хватит, нам не хватит. Покупаем тогда вот это. А что мы еще можем купить? Ага, каску мы не можем. Ну, за деньги мы можем. Так, пояс мы не можем. Надо 10 семок. Так, значит, покупаем. Да, буквально 2000 надо. Все, ребята, посмотрите. Посмотрите, какой у нас классный сет. Так. Так, все, погнали, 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 погнали. А там росточек. Но мы его точно никогда не добудем. Так, мне надо вот тут. Мне надо на бамбукном поле 4К набить. Ой, почему? Так, ребята, не обращайте внимания, что у меня... Опа, я его убил, да ладно. Мои пчелки завалили паука. Опа, роуджелька еще выпала. Прикольно, прикольно. Стой, нет, не уходи, не уходи. Фух, чуть-чуть. Это что за... А, это вот такая пчелка дает. Что? Что я выполнил? Что я выполнил? А, опа, квест панды. Ну, пошлите сдавать. Что он будет пропадать? Пошлите. Я хотел на этом стриме повыполнять много квестов. Так, просто сразу берем новый квест. Что делать надо? Убить 4 леди-баг. Убить 3 леди-баг. Так, погнали, ребята, мы сейчас это сделаем на раз-два. Смотрите, вот тут 2 леди-баг мы убьем. Там есть одна нычка. Вон. Клубника, клубничка. Так, все, собрали клубничку. Так, давайте, валите их, валите. Валите. Молодцы. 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 Пчелки, молодцы мои. Так, и пошлите еще одну леди-баг завалим. Вот тут. Блин, нам сдавать уже надо. Так, у меня есть самопереработка? Нету. А, есть 8. Аж 8 штук. Так. Все, использовали. Эту штуку. Ребята, откуда у нас еще 7000? Короче, пошлите. Ладно, давайте-ка мы еще один сел накопим и пойдем. Опа, ребята, смотрите, сколько тут осталось. Ладно, придем, когда останется очень мало.
Просто мед своруем. Ребят, вот такие мои жулики. Мы жулики. Еще какие жулики. Так. Так, я там скоро этот... Опа. Да, выполнил. Так, все, пошлите. Пошлите этому парнишке будем помогать. Так. Опа, вкусняшки. Вкусняшки, тут семки есть? Тут семки есть, а? Так. Опа. И вот так, блин, я семечку не успел. Семечко есть. Ребят, вы спросите, зачем мне семечко, чтобы купить себе каску. Так, еще еда. Ой, блин, все закончилось, жаль. Печалька. Так, все, пошлите сдавать квест. Пошлите. Опа. Ой, я бегаю быстрее, чем он. Хотя не. Это а что он в воздухе парит? А, это у него такая анимация. Я думал, что у меня опять лагает. Так, пошлите быстрее. Так. Кстати, ребят, посмотрите, тоже, не такой уж и профессионал, и тоже есть одаренка. Ну, это потому, что он этот квест выполнил. Я так думаю. Так, ты нам ничего интересного не дашь? Ну да. 2 меда, ничего интересного не дал. Так, сколько там? 5к, красный полицей надо насобирать. А сколько у меня семечек? Сколько? Мне надо 10. 7. Так, листик. Листик не видно. Так, давайте просто вот так. Вот так. Листик нашелся. Я увидел листик. Есть. Еще 2. Да, блин, собрал. Так. Не видно ничего. Не видно пока что. Листиков. Никаких. Так, а где листики? Может, мне показалось? Где-то тут. Мне показалось. Так, ладно, ребята, все, пошлите сдавать. Так, сейчас, ребята, накопим, чтобы сдать. Накопим. Блин, собрал все-таки мою семку. Опа, ночь наступила. Классно. Очень даже и классно наступила ночь. У меня слов нету, как классно. Так. Все. Сдаем. Так, ребята, я извиняюсь, если вам еще там что-то слышно, кроме меня. Я очень сильно извиняюсь. Так, сдаем. Так, стоп, подождите, ребята, подождите. Что-то у меня тут неладное. Так, подождите, ребята. Сейчас будет стрим. Да блин. Да, ребята, походу мы сегодня нормально не постримим. Так, все, погнали. Оп, вот он. Есть, купили. Что мы еще можем купить? Блин, не хватает. Это как назло. Вот как реально назло. Так. Опа, на 12 каш. Ничего себе, как много. Так, а нам надо 8к накопить. Так, ну, просто на раз-два сейчас накопим. Так, опа, я листочек увидел. Я хочу себе еду. Но мне больше всего семечки нужны.
чтобы себе тоже пояс купить, чтобы там в этом магазине все купить. Но я там вроде бы один рюкзак не купил. Но я там вроде бы не все купил. Я не все купил вроде бы в том магазине. Давайте посмотрим. Давайте потом посмотрим. Так, ребята, извиняюсь за очень жесткие лаги. Вот просто извиняюсь, простите. Не отписывайтесь от меня, не отписывайтесь, пожалуйста. У меня сейчас просто так залагало. Так. Ой, ребята, у меня опять лагает. Извиняюсь, просто извиняюсь. Простите меня, пожалуйста, то, что у меня очень жестко лагает. Простите, ребята, пожалуйста, меня. Так, я откуда-то взял еще один комеда. А где их? Где я взял один комеда? Я не понял, где я взял. Так. Кстати, я тебе, дружище, еще раз напоминаю, кинь мне запрос в друзья. Мой ник Азимно 2. Вот, я даже сейчас покажу. Вот, видишь, какой у меня ник? Вот этот, первый чувачок. Это я. Так, все. Кстати, ребята, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пожалуйста, подписывайтесь на мой канал. Это там. Так, я выполнил квест у Мишки. Так. Опа, пошлите сдавать, чтобы нам больше меда дали, и не надо было так много денег сдавать. Ой, точнее, пыльцы. Так, погнали. Так, у меня Бомбарби пошла спать. Вот опять эта Бомбарби пошла спать. Видишь? Вредная Бомбарби. Все, хватает. Да. Спасибо, медведь. Спасибо, медведь. Что там за задание? 6000. Как-то, ребята, не очень много. Ну, я бы сказала, даже мало. Так, все, пошлите сдавать. Ребята, просто мы в этой серии так закупились. Просто выполнили очень много квестов. Смотрите, у меня было выполнено 7 квестов, уже 15 квестов. Получается, мы за сегодня с вами сделали... Смотрите, получается, мы с вами за сегодня сделали 8 квестов. Да, 8 квестов. И купили себе вот эту лопату, пылесос, вот такой вот рюкзачок. Выполнили этот квест. И сейчас с вами еще каску купим. Может быть... Ну, мы вроде бы сможем успеть, наверное, купить себе... Так, сапожки у меня есть. Так, пожалуйста. Не надо мне больше такое показывать, пожалуйста, я не хочу. Я не хочу себе такое. Так. Ну что, ребята, покупаем. Все. Минус 30 тысяч. Просто минус 30 тысяч. Ну-ка, сколько стрим идет? Так. 24 минуты. Неплохо, ребят, посмотрите, как мы теперь выглядим. Офигеть. Так. Опа. Оп. На каком поле? На спайдер. Так, где Человек-паук? Точнее, где паучок? Так, кто? Давайте я ему по приколу кину дружбу. Давай, приглашайтесь, пожалуйста. Ну, пожи. Ну, ладно. Не приглашайся, так и не приглашайся. Оп, в мед выпал. Плохо, ребят, извиняюсь еще раз. То, что у меня очень жестко лагает. Я буду извиняться, пока вы меня не простите. Так, вроде бы интернет есть.
Что он АФКшит? Так. Так, ребята, извиняюсь, то, что меня не было слышно. Так, что я хотел, ребята? Вот я забыл, что я хотел. Я реально забыл, что я хотел. Так. Все, вспомнил. Так. Опа, на. Тут семка. Не, тут меня был. Ребята, извиняюсь за лаги. Простите меня, пожалуйста, я так больше не буду. Ребята, простите, то, что у меня жестко лагает. Простите меня. Пожалуйста, ребята, простите. Поддержите меня лайком, чтобы у меня не лагало. Пожалуйста, поддержите лайком и подписочкой меня. Пожалуйста. Так. Ну ладно, ребят, кому понравился этот стрим, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи и всем до свидосики, адьосики.